Добрый день, хотел бы провести некоторый сравнительный тест клеммников Waga серии 222. Такие клеммники продаются в каждом строительном магазине, но я решил попробовать заказать китайских клеммников. И оказывается, они полностью отличаются от оригинала в худшую сторону. Об этом чуть позже. Давайте сначала рассмотрим, в чем отличие китайского клеммника от оригинального. Значит, имеется вот китайский клеммник. Все исправно. Все щелкает. Вот оригинальный клеммник. Значит, первое отличие. Флажки китайского клеммника имеют чуть более темный оранжевый цвет. Так сказать, грязный. Второе отличие. На торце оригинального клеммника имеется зеленая надпись Waga. На Китае ничего. На обратной стороне клеммников оригинальных имеется инструкция по использованию, а также размер очистки провода. С боков тоже есть небольшая разница. На китайском клеммнике указано 250 вольт. Получится сфокусировать так. На оригинальном клеммнике 300 вольт 20 ампер. Теперь перейдем к самому интересному, к внутренностям. Я разобрал предварительно клеммники. Это у нас китайский клеммник. Это оригинальный. Значит, вот Китай. Без надписей. Вот оригинал. Вроде бы все то же самое, все похоже. Давайте посмотрим более внимательно. Китайский клеммник контактную планку имеет очень-очень тоненькую. Вот смотрите. Вот это у нас Китай. Вот это оригинал. Вот это вот контактная планка. У оригинала в 2 раза толще. А также имеет что-то типа обмеднения кусочков меди, так сказать. У оригинала все гораздо лучше. В Китае все подешевле. Честно говоря, на китайский клеммник я бы не повесил более 5 ампер. Еще можно увидеть, что оригинальный клеммник абсолютно не магнитится. Китай же, наоборот, магнитится обычной часовой отверткой. Вот, собственно, и все. Будьте аккуратны, не покупайте Китай. Удачи вам. До свидания.